Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. А давайте с вами сделаем сегодня такой полушуточный, полусерьезный расклад. Ну, помните, как делали наши бабушки? А это где стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Да, вот давайте его сегодня сделаем. Я такие не делаю, как бы, в YouTube расклады. Ну, многих тарологов говорят, что есть. Вот девочки некоторые просят, сделайте такой расклад. Ну что ж. А давайте сделаем. Почему-то я, наверное, колесо года хочу взять. Я его все равно немножко видоизменю, этот расклад. Да? Давайте так, я по 4 карты буду закрытыми выкладывать. Это у нас будет стучит. Это у нас будет гремит. Дверь откроет. Ну и сердце успокоит. Итак, девчонки, что там к нам стучит? Извините, еще не выздоровела. Так, что там стучит у нас с вами? К нам с вами. Могла бы, конечно, там сказок вам рассказывать, но не буду. Да, кстати, насчет сказок. Сейчас комментарий прочитала. Дама одна пишет: вас послушать так хочется застрелиться. Девчонки, никого насильно на канале не держу, сами знаете. Вот, я просто вежливо спросила даму: вас заблокировать или сами отпишитесь? Я ведь никого не заставляю слушать, да, девочки? На ютубе полным-полно сахарных тарологов, ради бога, слушайте. Пусть там вам навешивают лапши на уши. Я считаю, что лучше реалистичные какие-то вещи послушать, да, сделать выводы. И не строить себе воздушных замков. И не ждать, пока исполнится там 100-500 лет, да, вот предсказание сахарного таролога. Ну, я так считаю. Может, если кто иначе считает, ну, девочки, это ваше право. Так, ладно, поехали. Итак, что стучит? Смотрите, что к вам стучит. Я что хочу сказать вам. Здесь, возможно, какие-то деньги свалятся на вас, да, какая-то помощь, я не знаю, кому-то большая сумма, кому-то не очень, кому-то просто денежки. Но вся заковыка в том, что я не знаю, почему вы себя почувствуете сказочно богатым. Здесь может быть такая история, что вы эти деньги просто сольете. Ну вот на какие-то радости необдуманно, да, так туда-туда, и не поймете сами, куда они у вас улетучились. И потом, значит, у вас снова расстройство будет по поводу денег. Так что вот, девчонки, вот такое предупреждение. Смотрите, 9 пентаклей на 9 пентаклей. То есть, ну, вам тут, смотрите, рекомендуется проявить все-таки силу воли, девочки. Деньгами не трясти во все стороны, как-то их там куда-то припрятать, притаить. У вас будет куда эти деньги пристроить, девочки. Кто-то в детей их там определит, эти деньги. Ну, если сумма серьезная совсем, да. Если сумма совсем такая серьезная, может быть, там на обучение детей, еще куда-то, на поездку на какую-то. То есть вот как бы предупреждение не транжирить, да, эти деньги. То есть у вас будет куда их вложить, эти денежки. И вы потом сами себе спасибо скажете за то, что вы сейчас проявили силу воли. И, в общем, ну, денежки никуда не дели. Так, что гремит?
Можно вот так вот тоже, да, наверное. Ну, что гремит? Я думаю, что тут проявится некто, кто ушел некоторое время назад. Вы его ждали, вы мечтали. Какой-то период назад он ушел от вас. Ну, либо вы его прогнали, быть может, либо сами ушли, да. И вот теперь у человека созрел импульс, он хотел бы к вам появиться. Ну, как-то обозначиться для вас, что он никуда не делся, что он вот он. Ну, он придет и скажет вам, девочки, давай будем жизнь праздновать, потому что ты мне самая подходящая женщина, ты моя любимая женщина. Ну, может быть, не сразу, вот хоть и выпало это, она гремит, да, то есть это как бы скоро. Но, тем не менее, подождать немножко надо будет. Ну, здесь объявится человек. Ну, смотрите, придет как к любимой женщине, как к подходящей женщине. Тут уж сами делайте выводы. Что с ним дальше делать, с этим королем жезлов? Чуток подождите, и он появится. И так дверь откроет. Девочки, тут кто засиделся уже давно без праздника, то будет вам скоро праздник. Кто заскучал, затасковал, будет вам праздник. Только, девчонки, опять же тут предупреждение. Тут, ну, это вот расклад, это, знаете, это не навеки вечный, это вот буквально на ближайшие несколько дней. Тут, ну, может, до Нового года и там сразу после праздников. Девочки, тут праздник вам будет, ну, смотрите, тут либо вы опять потратитесь, да, на этот праздник, прям вот так конкретно потратитесь, либо, ну, у кого-то, может, чуть лишнего, да, будет прием спиртного лишка чуть-чуть. Поэтому, может быть, будет такое тут состояние не очень важнецкое. Так что вот, праздник к вам торопится. Открывайте двери празднику. Ну, девочки, не переборщите. Я же вас предупреждала, что расклад такой не очень серьезный, немного шутейный. Тем более мы с вами никакую сигнификацию не делали. Так что просто как маленькие легкие предупреждения. Не транжирить деньги, не переусердствовать с праздником, да. Вот будет у вас шанс вылезти из этой четверки кубков, потому что четверка кубков на четверку кубков улеглась. Тут вот разные абсолютно колоды. Ну, наверное, немножко как бы может не позволять себе какие-то излишества, да? Может как-то, ну, умеренно. У кого, девчонки, со здоровьем есть проблемы, там, с желудком, может быть. Как-то надо, наверное, себя поберечь. Ну, кто-то, может, не будет до Нового года там ждать, может, кто-то кому-то на праздник, на юбилей пойдет и так далее. Ну, там говорят, тут немножко поберегите деньги и здоровье. Не лопайте все подряд, девчонки. Отнеситесь к своему желудку, к себе, да, к своему кошельку справедливо, и будет вам тоже справедливость. Не забываем, что расклад у нас полусерьезный такой. Ну, чем ваше сердце успокоится, девочки? Я думаю, припрется к вам тут. Тот, кого вы давно ждете, опять же, вот опять же. Можно будет даже какое-то будущее попланировать. Ну, может, не такое далекое, но все-таки. А может, вы как бы поймете всю ситуацию целиком, в целом увидите, как оно вообще обстоит. Тут взаимодействие, общение будет. Ну, возможно, с тем, кого вы уже и не хотели видеть, и кого уже и не надеялись увидеть, девчонки. Вот опять тройка жезлов и тройка жезлов. Ну, блин, король кубков к вам тут пожалуй.
Да, тот, с кем вы уже давно развалили отношения, всяческие там. Ой, девочки, у него тут очередной кризис с его стабильной женщиной, поэтому он к вам, как к королеве жезлов, за подзарядкой. Ну, как ни странно, он вам сердце успокоит своим визитом. Вот вы его уже, может, и видеть-то не очень хотите. Да, по рыцарю кубков, девчонки, к вам придет. Потому что в семейных делах у него сейчас пауза. Ну, вот сейчас жены опять тут. Их. Ну, придет-то с 7 мечей опять, девчонки. То есть ненадолго придет такой плут. И как бы вы тут не работали над собой больше не приму, как бы вы не отпускали это прошлое, девчонки. Ну вот придет и сердце успокоит. Действительно, карта успокоения, карта умеренности. Придет и сердце ваше успокоит. Вот такой сегодня у нас раскладик. Немножечко смешной был, без сигнификации. Такие легкие предупреждения. Все, девчонки. До следующих видео.